Итак, наступила зима, время заболеваний. Чтобы немножко повысить свой иммунитет, рекомендовано принимать чай, а именно чай с липой и лимоном. Витаминизированный чай, липа собиралась с літом, цветение липы примерно десь в липне, естественно, от слова липень, и произошло название липы. Также есть малиновое варенье. Малиновое варенье, естественно, робилось тоже літом, коли цвела и родила малина. Поэтому укрепляем свой иммунитет и не болеем. Всем здоровья и приятного просмотра. До побачення.